как умирало сердце. По крупицам, по крохотным кусочкам, по частям. Ему бы сразу вдребезги разбиться. Ему бы не страдать то тут, то там. С рождения большое, человечье, оно хотело ласки и тепла, чтоб муж один, и чтоб любовь навечно, от нежности, чтоб кругом голова. И каждый раз, когда любовь встречалась, цветок прекрасный в сердце расцветал. И каждый раз, когда любовь прощалась, кусочек сердца милый отрывал. Чем больше и сильнее оно любило, тем чаще его рвали на куски. А сердце все терпело, все прощало. В нем был запас огромнейшей любви. И каждый раз, зализывая раны, оно училось заново любить. Но каждый раз его опять терзали, и каждый мог его уже добить. Оно рвалось на части от несчастий, от зависти и подлости людской. Оно забыло, что бывает счастье. Оно рвалось уже само собой. Оно жило и кровью истекало, и от него осталась только тень. Так постепенно сердце умирало. Спасти его кому-то было лень. И вместо сердца вставили моторчик. Работает без сбоев, не шумит. Искусственное сердце не обидишь. Искусственное сердце не болит.